Очень ждала выхода второго сезона. И все равно ворона прозевала, когда стали выходить первые серии. И смотреть стало только вот сейчас. Было здорово увидеть всех в новом сезоне в том же составе. Никто не отказался, никого не заменили. Все те же, все красавчики. Кто сказал, что первые 2 серии скучные? Ну кто сказал? Они классные, они душераздирающие. Я столько слез пролила, пока их смотрела. Вам не рассказать. Эти серии, они как раз как предыстория к первому сезону. Они пояснят, а почему у Тайфуна и Фа такие натянутые отношения. Вот здесь как раз и объясняется вот это все. Как я думала, история Тайфуна и Фа самая душещипательная из всех 4, наверное, будет. Слез было море, что у Фуна, что у меня, наверное, одинаково. И это только начало. А еще вон сколько серий впереди. Наверное, надо платочками заранее запасаться. Как же было жалко Фуна. Бедный мальчик, бедный ребенок. Это слышать от людей, которые тебя вырастили, что ты сволочь малолетняя, что ты в этом мире никому не нужен. И даже родной отец не хотел, чтобы он появлялся на свет. Это просто ужасно. В этот момент я отца хотела лично прибить. Вот честное слово, сказать подобные слова своему ребенку, это просто уму непостижимо. Отец какой-то изверг. Из-за страха того, что семья Фа узнает, что он развелся с женой, а Тайфун сын любовницы, и из-за этого он предстанет перед ними в неприглядном виде, и карьера, это повлияет, вернее, на карьеру его, он требует, чтобы Фун прекратил общаться с Фа. Он ставит ему ультиматум. Либо ты отчисляешься из университета, и, конечно же, ты решаешь все свои проблемы сам, где жить, на что жить, все это. Либо же ты прекращаешь видеться и общаться с Фа. И Тайфун стоит перед сложным выбором здесь. Быть рядом с любимым человеком и пойти против отца, порвать с ним полностью все связи и, естественно, решать проблемы самостоятельно. Либо же потерять, так сказать, любимого, но угодить отцу. И хоть он не самый лучший отец, но это единственный член его семьи на данный момент. Учитывая то, что отец частенько за малейшие провинности запирал сына в темной комнате, причем запирал на цепь, знаете, ощущение как собаку, чтобы он не выбраться оттуда, то со временем у Тайфуна развилась клаустрофобия и страх темноты. И я бы сказала так, что Фун – это настоящая находка для психолога, которому с ним нужно работать, работать и работать. И только один Фа помогал ему справиться с его страхами. Он всегда был рядом. И выбор этот дал Тайфуну очень нелегко. Им было пролито столько слез. Рыдал он, рыдала я. И это надо было сколько сил приложить ему, чтобы порвать с Фа. И причем вот выражение Фа в этот момент, когда тут не понимается слово совсем, почему Фун его отталкивает? Что он неправильно сделал? Где он ошибся? Это было, конечно же, моменты очень такие прямо эмоциональные. Но чувства ведь не выключишь. Они никуда не исчезли. И несмотря на запрет отца, Фун продолжает любить Фа и продолжает видеться с ним, хоть и не наедине, но в компании. И те взгляды, которыми они обмениваются, учитывая, что у Фуна взгляд олененка Бэмби, то эти взгляды такие прям, какие друзья молодцы. С такими друзьями и проблема не проблема. Они нашли решение, как наладить отношения Фуна и Фа с помощью подарочек, перекусов. И как же интересно было вот наблюдать за вот этими вот пересылками. И здесь меня больше всего поражает Адхит. Я не знаю, как вас, а я просто от него в восторге. Это голодающий с Поволжья. Вечно голодный. Да? Хоть он не из бедных, но ощущение, что на халяву он и уксус выпьет. И очень жду его 4-ю историю, очень жду. Но когда я посмотрела, что эта 4-я история закончится только в мае, а сейчас, простите, только февраль начинается, то хочется как-то, чтобы все побыстрее вышло. Была еще сестра Фана, но в результате несчастного случая она погибла. И вся семья Тайфуна обвинили его в ее смерти, хотя на самом деле он ни в чем и не виноват. И я предполагаю, что вот мы видим, как в первых сериях Фун соврал Фа насчет сестры, что, мол, она жива, и даже дал ее лайн, потому что телефон сестренки он, видимо, сохранил себе на память. И
что между ними, может быть, возникнет потом недопонимание, либо ссора какая-то на вот этой вот почве, что Фа может, типа, что вот ты мне не доверяла, неужели ты так обо мне плохого мнения, что не сказал правду, побоялся, что я тебя возненавижу, ну, что-то вроде вот таких вот слов он может сказать. Я не знаю. Время покажет, будем смотреть дальше. В всех лакурнах про студентов поражают общежитие. Вот он говорит, ну, вот, заселился в общежитие, так я хотела сказать. Это общежитие, да, это квартира, самая настоящая квартира. Ты не видел общежитие еще, дорогой. Вот. Настолько вот у них общежития такие вот крутые. Очень трогательно, когда Тайфун писал письма сестре. Когда он впервые открыл дневник, я сначала подумала, ну как, в дневниках вампира, дорогой дневник, да, начинается. А тут, оказывается, нет, он каждый день писал письма своей погибшей сестре. И это было вот очень трогательно. Мне безумно понравились вот первые 4 серии, которые я посмотрела. Очень. Начало впечатляет. Я с нетерпением жду дальше. Что же будет дальше? Я впервые, наверное, разбиваю обзор на несколько частей. Никогда такого не делала. Но это просто от того, что слишком много эмоций. Слишком. А дождаться конца, это еще далеко. Будем смотреть дальше.